Сегодня мы вновь оказались в гостях у Владимира Устиновича Калуцкого, писателя, нашего земляка. И сегодня мы поговорим о недавно вышедшей новой книге под названием «Пасынки ветра». Она вышла в конце прошлого года. И сегодня Владимир Устинович расскажет нам о том, что же вдохновило его на написание этой книги, о чем она, о ком она и так далее. Владимир Устинович, вам слово. Спасибо, что обратили внимание на мою новую книгу. И если говорить о ней, то, наверное, надо будет говорить больше о том времени, в котором мы живем и в котором такие книги возникают. Понимаете, есть такое понятие «история». Есть учебники истории, а есть книги по истории. Вот моя книга – это не история нашего края, это не история России. Это книга для чтения по истории. Кто понимает разницу, но я скажу поконкретнее. Скажем, есть факт события. Случилось вот такое-то, такое-то. А есть дух события. Дух события – это то, в каком настроении люди проводили вот это мероприятие, что случилось, как, что помогло им выжить. Вот моя книга – это дух события эпохи. Может быть, всей России, может быть, в частности, нашего края, а вернее и то, и другое. Мне немножечко обидно то, что вот выходят эти книги. Я не хочу говорить по писательскому мастерству. Может быть, они невероятно слабые, как художественное произведение. Но в них есть историческое зерно, в них есть событие, которое случалось с людьми нашего края, с нашим краем. И почему-то вот у меня интересуют вот эти книги людей за пределами района, за пределами наших мест. А у нас вот как-то все это проходит вроде неинтересно. Хотя я скажу, я совершенно не ожидал, что в этот раз книга «Пасынки ветра» так стремительно разойдется. Дело все в том, что издана на Союзе писателей, у нее определенный тираж, и в качестве гонорара мне выделено было 75 экземпляров этой книги. Но вы знаете, в наших книжных магазинах ведь лежит Достоевский, ведь лежат Некрасов и все, лежат годами. Очень трудно все это идет. Ну, время такое, наверное. Но мои эти экземпляры стремительно разошлись, просто я не знаю. Причем, знаете, книги брали, приезжали домой, просили их подписать. Поэтому, во всяком случае, к этой книге я почувствовал какой-то определенный интерес. Но я надеюсь, что я не разочаровал тех, кто эту книгу приобрел. Теперь, если конкретно. В прошлом году в нашем отделении Союза писателей произошла смена, скажем так, правления. Пришли новые люди. Что их сподвигло, я не знаю, но они просто поставили меня в известность, что собрали мои материалы в интернете, в прежних изданиях, ну и так далее. И вот собрали в эту книжку и решили ее издать. И они ее издали. Я к изданию книги отношения практически не имею. Мне просто вот привезли и сказали, вот, пожалуйста, ваши экземпляры. Но собрано здесь, я скажу, в основном то, что в других книгах, ну, у меня где-то около 20 книг, 20 наименований. Иногда бывает повторяется, но в основном в каждой книге что-то новое. А вот в этой книге, в ней почти 500 страниц, в ней практически все новое собрано. Теперь, если говорить вот о характеристике самой книги. Читатели нашего края, и прежде всего нашего края, найдут здесь материалы о событиях, о которых они, может быть, не знают, но которые здесь происходили и представляют определенный интерес. Тем более, многие найдут фамилии своих родственников, может быть, найдут свою родословную. Более того, здесь находятся фамилии известных общерусских, общероссийских деятелей, которые каким-либо образом были связаны с нашим краем. Ну, например, я вот думаю, если у нас преподают предмет астрономии, говорят, вернули, я не знаю. Но вот если его преподают здесь, у меня есть рассказ, который называется «Такая планида». Это рассказ о том, как в середине XVIII века над Россией проходила очень большая комета. И вот в связи с этой кометой, что происходило здесь у нас в городе Бирюче? Здесь было практически восстание произошло. И это событие было связано еще и с именем знаменитого российского, украинского философа Григория Сковороды, который тоже связан с нашей местностью, как ни странно. И наша местность вообще удивительна. Вы понимаете, мы диафрагма, граница между Россией и Украиной. Мы постоянно были и Россией, и Украиной. Или и не Россией, и не Украиной. Слобожанщина – это такая земля, которая, можно сказать, этнически является самостоятельной. И вот эта слобожанщина в основном у меня в книге и отражена. Ну,
как это все, как происходил сбор материалов, я не знаю. 40, 30, 50 лет, может быть, я занимаюсь этим. Тем более, знаете, я никогда не ставил целью написать книгу, сочинить рассказ. Все это как-то накапливалось, подбиралось, где-то откладывалось в голове, и однажды происходило что-то, какой-то спусковой крючок, что вот это надо написать. И когда садишься писать, это практически уже просто механический набор текстов, потому что в голове уже давным-давно все это созрело. Хотя здесь тоже есть такая особенность. Знаете, вот если привязка твердая к документу, ну, это будет документальный рассказ, да? Если привязка не твердая к документу, это будет художественный рассказ. Так вот, когда пишешь документальный, шаг вправо, шаг влево, это уже будет ложь, потому что не соответствует документу. Но когда пишешь художественное произведение, тогда хоть вправо, хоть влево, шаг делай сколько угодно. Можно вводить новых действующих лиц, можно делать другие развороты. Главное, чтобы суть событий сама по себе оставалась той же самой. И вот эти художественные произведения, собственно говоря, и составили эту мою новую книгу. Ну, надеюсь, я все-таки найдутся у нее читатели. Хотя, вы знаете, где-то, наверное, 4-5 экземпляров у меня еще осталось, правда, из дополнительного тиража, и эти экземпляры сейчас еще можно взять в магазине «Антария». Хотя, ну, да, вчера еще оставалось около 5 экземпляров. Вот таким образом. И, понимаете, эта книга, если вы ее приобретете на вашей книжной полке, она будет представлять вас, ваших родных, в целой веренице исторической и художественной литературы. Вот, например, у меня здесь есть рассказ «Последний скоморох». Это рассказ об Александре Тихоновиче Харыбине, всем известном нашем замечательном деятеле культуры, поэте, музыканте. И вот родственники, дочка взяла книгу и тоже сказала, что это теперь ценность библиотеки, которая не подлежит сомнению, так сказать. Помните знаменитый писатель Валентин Пикуль? Он писал рассказы художественные, не документальные, я опять-таки подтверждаю, говорю, потому что он писал, вводя новых героев, он оставлял суть события и делал на этом, все получалось великолепно. Понимаете, ведь художественные и документальные, они никогда друг другу не противоречат. В свое время Аристотель сказал, художественное отображение былого более исторично, нежели сухое перечисление фактов. Так вот, когда Валентин Пикуль писал «Фаворит» там и все прочее, он брал очень крупную фигуру общерусской истории и вокруг нее наворачивал сюжеты и все прочее. И получалось, понимаете, вот в его этих вещах убери эту крупную фигуру из рассказа, и рассказ рассыпается. Я приблизительно шел таким же путем, но я в общерусские большие события строил не вокруг руководителей, не вокруг генерала, а вокруг какого-либо рядового солдата, нашего земляка, может быть. И тогда, если вы убираете эту фигуру из рассказа, он нисколько не рассыпается, он все равно остается таким же рассказом, таким же свидетельством былого. Ну и еще почему «Пасынки ветра» у меня спрашивают. У Рубцова есть такие строки. Как будто ветер гнал меня по ней, по всей земле, по селам и станицам. Я сильным был, но ветер был сильней, и я нигде не мог остановиться. Вот приблизительно я назвал «Пасынки ветра», потому что и я, как автор, и мои герои, мы как бы несомые ветром. Мы не можем найти себе причала, мы не можем найти того пристанища, куда, придя, можно сказать, вот мы нашли истину, вот мы остановились. У меня, как правило, все герои находятся на переломе. Но они не всегда побеждают. Но, тем не менее, они живут высокими чувствами, они всегда болеют за свою родину, за своих родных. Эту книгу можно читать в кругу семьи, совершенно не боясь, что что-то появится такое, чего нельзя там детям, либо какая-то ложь. Я постарался все-таки сделать так, чтобы художественно отразить историю нашего края в том числе, но насколько это получилось, судить, наверное, все-таки читателю. Кстати, библиотека наша имеет эту книгу. Насколько я знаю, что книга тоже пользуется таким вот спросом. Хотя всего лишь прошло пара месяцев, как книга вышла. Но, тем не менее, мне кажется, она читателя нашла.